Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Из плена боевиков освобождены еще 28 украинских военных. Такое же количество задержанных украинская сторона передала сепаратистам. Среди освобожденных солдат бойцы 30-й, 93-й бригад 40-го батальона и 6-го пограничного отряда. Обмен произошел в 30 километрах от Донецка под присмотром международных наблюдателей ОБСЕ. Все нормально, конструктивно, правда было опоздание, мы здесь находили, ждали, но слава богу осво... были освобождены 56 человек. Президент Петр Порошенко назвал две причины трагедии по Иловайском. Первая – это сдача позиций, что позволило взять в окружение военных. А вторая – задержка на три дня ударной группировки по восстановлению боеспособности. Если бы она подошла по плану, то дальнейшие действия нашей армии кардинально отличались бы, подчеркнул Порошенко. Эффективность работы Генерального штаба и Министерства обороны расследуют Генпрокуратура и Комитет Верховной Рады. Об отставке министра обороны Валерия Гелитея пока речь не Сколько уже у нас министров обороны со времен революции достоинства сменилось? Это уже третий. Если на сегодня безусловный лидер, на которого мы можем заменить Галатея, мне он неизвестен. Критиковать легко, а предлагать. Территория под контроль на украинским военнослужащим увеличилась по сравнению с той, которая была по состоянию на 5 сентября. Об этом заявил президент Украины Петр Порошенко в интервью украинским телеканалам. Линия столкновения значительным образом передвинулась. Украинские войска займут позиции, которые были потеряны в конце августа вдоль реки Кальмиу, сказал глава государства. В том числе по реке будет возведен рубеж обороны. Президент Украины также отметил, что некоторые территории Донбасса с особым статусом будут по перемещению контролироваться украинскими пограничниками для того, чтобы обезопасить остальную Украину. На сегодняшний день мы специальные заходы, также На сегодняшний день мы осуществляем специальные мероприятия, которые также были запланированы. Кроме построения линии обороны вдоль административной границы, будет еще выстроена определенная зона, где будут работать в том числе пограничники. Сейчас готовится соответствующее инженерное, техническое, нормативное обеспечение. Для чего это делается? Не для того, чтобы кому-то помешать. Но мы должны защититься от инфицирования, которое может идти с этой стороны. Мы готовимся к этому. Эти планы разрабатываются. Я не знаю, мне не дается, я скажу, но эти планы полностью разрабатываются. Тем временем в Москве негативно отреагировали на строительство стены. Глава администрации Кремля Сергей Иванов заявил в интервью российской газете, что появление заграждения сделает невозможным восстановление каких-либо отношений между странами. Напомню, что стена будет состоять из нескольких уровней защиты границы, ее планируют создать в два этапа. Строительство будет проходить на участках за пределами АТО, ну и работы по сооружению уже начались. В конце сентября международные эксперты начнут оценивать ущерб, нанесенный Донбассу. Об этом сообщила вице-президент Всемирного банка Лора Так во время встречи с министром финансов Украины Александром Шлопаком. По ее словам, это будет общая оценка ООН, ЕС и Всемирного банка. Эксперты планируют подсчитать убытки, потери и стоимость реконструкции, чтобы идентифицировать приоритетные зоны и сектора. Тем временем уже определяют потребности беженцев. В свою очередь Александр Шлопак предложил Всемирному банку помочь Украине в реализации проекта Стена. Российско-террористические войска готовят наступление одновременно по двум направлениям – Приморском и на севере контролируемой ими зоны в Донецкой и Луганской областях. Об этом сообщает руководитель группы информационного сопротивления Дмитрий Тымчук. Для этого из России переброшены станции радиоэлектронной борьбы и радиотехнической разведки, а также боеприпасы и снаряжение. Часть техники привез так называемый гуманитарный конвой из Федерации. Вместе с тем Дмитрий Тымчук утверждает, что руководство ДНР и ЛНР требует от боевиков беречь вооружение и технику, так как вскоре поток из России прекратится. В воскресенье российские военные продолжили обстреливать украинские подразделения, а также пытались атаковать их, чтобы вытеснить их из занимаемых позиций. В целом в зоне конфликта зафиксировано не менее 40 обстрелов позиций украинских войск. Наиболее сложная ситуация сохраняется в районе Донецка, Дыбальцева и Мариуполя, отмечает Дмитрий Тымчук. Украинские военные открывают огонь лишь в ответ, подчеркнули в пресс-службе о том, так вчера вечером в районе населенного пункта Гранитно уничтожили группу боевиков пехотинцев с крупнокалиберными винтовками. Силы АТО контролируют определенные участки и территории посредством сети блокпостов, опорных и наблюдательных пунктов. Проводят подготовительные мероприятия, направленные на реализацию минских соглашений. Для установления мира на Донбассе неподконтрольный бандформирования использует тактику регулярных обстрелов позиций украинских военнослужащих открывает свои огневые точки на территориях, на территориях вблизи населенных пунктов. Наши силы открывают огонь только в ответ. Точным огнем уничтожают бандитов. Количество наблюдателей ОБСЕ на юго-востоке Украины увеличится в шесть раз. Об этом заявил генеральный секретарь организации Ламберто Заньер. Сейчас их на Донбассе 80 человек, а скоро станет около 500. Главная задача – наблюдать за режимом прекращения огня и выполнения сторонами условий минских договоренностей. В частности, наблюдатели присутствуют при обмене пленами между украинской стороной и сепаратистами. Массовые марши мира состоялись в Москве еще в нескольких Десятка десятках городов России. В столице Российской Федерации на улицы вышли 50 тысяч человек, не согласны с политикой путинской власти относительно Украины. Попасть на марш можно было только пройдя металлоискатели и тщательную проверку вещей и карманов. Накануне акции ходили слухи о ее отмене и возможных провокациях. В итоге все прошло спокойно и почти без эксцессов. Сказать «нет» в войне пришли как простые москвичи, так и оппозиционные политические партии. Посыл этого марша мира в том, чтобы призвать наши власти прекратить безобразную войну тайную, которую они не признают в Украине, для того, чтобы остановить эту войну. Вот главный посыл. И показать, что они не имеют права власти, которые ведут а, эту войну, не имеют права говорить от всего народа, что есть в России люди, которые против этого военного вмешательства и которые считают, что украинцы имеют право сами решать свою судьбу. Должна перестать врать, что она не имеет никакого отношения к конфликту на востоке Украины. Перестать врать, лицемерить. И прекратить посылать туда несчастных наших солдат, которых уже убивают и хоронят в России. И прекратить поставлять туда оружие. Сесть с открытыми картами за стол переговоров. Рунет готовится к изоляции. Сегодня Совет Безопасности России обсудит укрепление российского интернета. В частности, будет рассмотрена возможность создания автономной системы работы сети. Чрезвычайная ситуация, по-видимому, имеется в виду вооруженный конфликт. Она должна обеспечить корректную работу российского интернета. Сайты Федерации станут невидимыми из-за рубежа. Будет заблокирован доступ к иностранным ресурсам, которые не угодно властям. Эксперты IT-индустрии считают, что такое ручное регулирование нанесет сокрушительный удар по перспективам российского сегмента сети и приведет к массовому оттоку инвесторов и технологий страны. Скауты из разных уголков страны съехались в Киев на открытие нового учебного года в национальной скаутской организации «Пласт». Юные разведчики проверяли свое умение на практике. О том, как все проходило, расскажет Ярослава Кофтун. Саша специально приехал из Житомира на торжественную линейку, посвященную началу нового пластового года. Школьник серьезно увлекается скаутингом уже на протяжении четырех лет. Поэтому решил поделиться своим опытом с другими и приобрести новые знания. Цель этого скаутского городка, чтобы как можно больше людей узнало о пласте. Чтобы они пришли, увидели, что это такое, чтобы могли попробовать. Здесь я научусь многому новому. Разбирать и собирать автомат, стрелять из лука. Я никогда раньше этого не делал. Юным разведчикам сначала рассказывают о правилах выживания в теории, а затем закрепляют полученные знания на практике. Здесь с самого раннего детства детей готовят ко взрослой жизни, чтобы даже вдали от цивилизации они могли преодолеть любые трудности и выжить в экстремальных условиях. Когда меня в и когда, мы не проводим эти занятия... когда мы не в городе и не проводим занятия, на природе учим их разводить огонь из трех спичек, готовить на костре, разбираться в травах и следах животных. Так само разбираться у травах, разбираться в следах тварин. Среди скаутов есть и девочки. Родители говорят, в пласте найдется занятие для каждого. Тут очень ну, широкий спектр, где может себя проявить дети. Здесь очень широкий спектр, где могут проявить себя дети, начиная от элементарных творческих мастер-классов, во время которых они учатся мастерить разные поделки, заканчивая серьезными, где взрослые уже занимаются на лошадях или с парашютом, или спускаются по реке на байдарках. Каждый скаут за время занятий в классе и тренировок в летнем лагере получает серьезные навыки выживания. Среди взрослых много и тех, которым без этих навыков не обойтись, ведь они отстаивают независимость нашей страны в зоне АТО. Поэтому для юных пластунов поддержать своих старших товарищей дело чести. Во время майдана 15 сотня была медицинской и состояла полностью из пластунов. Так и сейчас много их воюет. Пластуны прошли специальное обучение и умеют это делать. Мы контактируем, знаем и помогаем пластунам, которые под Луганском сейчас, под Донецком, под Дебальцево. Разбросаны по разным частям, но все они находятся на передовой и готовы защищать свое государство. И готовы оборонять свою Скаут Саша с уверенностью идет навстречу новому учебному году и новым знаниям. И верит, что будет подавать хороший пример младшим участникам всемирного скаутского движения. Ярослава Кофтон, Иван Иванько, БТБ. Спасибо, что вы с нами. Оставайтесь и далее. До встречи.